в живу. Значит, вот эти, когда все людей выселяли, говорили, встал э, вопрос, куда девать детей. Потому что при выселении малолетних детей и недееспособных людей всегда решается в первую очередь вопрос, куда выселять. Так вот, наши власти им предлагали. Вы можете детей, мы поможем вам определять детский дом. Но вопрос стоит в чем? Когда такое возможно? Только тогда, когда детей, дети, родители лишаются родительских прав. Когда родители не смотрят за детьми, когда нарушаются права детей и так далее. Так вот, здесь у меня отзыв об этой о, способности детей из палацу детячей юнацкой творчести. Вы, вы, я просто вам дочитаю из этого документа выписку про этих детей. Сорокина Кристина, Сорокина Валерия, Сорокина Руслана. Талановиті, обдаровані вихованні народного художнього колектива, оркестру народних інструментів, займаються у палаці дитячої та юнацької творчості протягом декількох років. Далі, за декілька років вихованки досягли високих результатів, що можливо, лише за спільних зусиль самих учениць, батьків та педагогічного колективу і готують людей, людей хоча дітей отобрати, щоб поставити їх. на детский дом, для того, чтобы им не давать квартиру, которая им положена. Многодетные дети, вы скажите мне, в наше время поднять и вырастить до уровня приличных людей пятерых детей, это что? В наше время это подвиг. У них кормильцем был их отец, его покалечили на Новый год. Он сейчас становится, вопрос идет в госпиталь по инвалидности идти. Вот так как выпивали постоянно. Они жаловались милицию, никого не находили. На ведоме особый.